Добрый день, дорогие друзья! Сейчас свой песенный проект покажут ученики 5-го Г-класса. а это что же фотографии? На этой площади познакомились наша бабушка и дедушка. А это что за дом? В этом доме они жили после свадьбы, перед войной. Какие они молодые? Да, бабушка очень любит эту фотографию. Они снимались вместе в начале войны. Смотри, а тут какая-то... На этой снимке сфотографирована девушка перед самым боем, последним боем. На фотографии в газете нечетко изображены бойцы, еще почти что дети, герой мировой войны. Они снимались перед боем, в обнимку, четверо, урва. И было небо, было боем. была зеленая трава. Никто не знает их. Ни книг, здесь чей-то сын, и чей-то милый, и чей-то яркий ученик. Они легли на поле боя, жить, начинавшие едва. И было не было и была зеленая трава. Забыть тот горький год не близкий, мы никогда бы не смогли. По всей России обелиски, как души рвутся из земли. Они прикрыли жизнь собою. Жить начинавшие едва, Чтоб было небо голубое, Была зеленая трава. За честь и свободу, за родину вашу, на веки считайте идущими рядом.